Самый классный вид заработка, но это, конечно же, заработок в интернете. Там очень много плюсов. Первое. У тебя очень много свободного времени. Второе. Не нужно вставать по утрам, куда-то бежать, торопиться. Нет, этого делать не нужно. Когда вы сами захотите, откройте телефон, и вы сможете поработать. Закройте телефон, вы будете отдыхать. И самое главное, что там нет начальника. Сам себе хозяин, сам себе начальник. Когда захотел, тогда поработал. Сколько захотел, столько и поработал. И при этом ты будешь зарабатывать. Так что, ребят, если кому интересен такой заработок, да, ссылка в шапке профиля, все расскажу, помогу.